Сегодня мы затопили наш печь-камин Blackstone 13 и хотим показать еще раз некоторый функционал ее. Во-первых, когда протапливаем, открываем нижнюю заслонку обязательно для активного горения, для начального. Чтобы перевести печь в подовое горение, верхнее замедленное, открываем вот этот рычажок. Чтобы у нас не закапчивалось стекло, открытым держим верхний рычажок, никогда не оставляем вот в таком его положении, всегда открытое. Ну и, конечно же, перед тем, как затопить печь, открываем шибер-заслонку, чтобы весь дым у нас не повалил в помещение, а уходил в прямом назначении в дымоход. Камин горит очень красиво, сейчас вы можете это наблюдать. И по всем вопросам приобретения и монтажа обращайтесь к нам по телефону в описании.